Отже, ми продовжуємо програму. Досить багато відбувається зараз в нашому законодавчому полі, досить багато відбувається в рішеннях Кабміну речей, які викликають збурення людей. Ми говоритимемо про це трошки пізніше, коли в нас буде, буде пані Плехова. Ми з нею спілкуватимемося про закони, які ставлять в дуже незручне становище українських виконавців українських музикантів. Але зараз хочемо проговорити про інше: про тих людей, які незаконно втрачають свої пільги, надані їм ну власне законом про чорнобильців. Те, що сталося в Донецьку, перша ластівка, яка е, ставить нас перед дуже незручною і небезпечною ситуацією, влада може піти на все, навіть на смерть людей. Сюжет нашого редактора. Сегодня ночью. Было покушение на нашу жизнь. Вот. Значит, вот она, вот эта вот, вот печка, вот она, буржуйка вот эта. Значит, один из наших так называемых товарищей, ну, есть такая поговорка, этот товарищ нам не товарищ, и этот такой оказался. Это, в общем, засланный казачок был. Да. Он, значит, перекрыл нам вот этот вот краник, который, значит, не краник, а заслонку, который дым выходит в трубу. И вся палатка, вот эта вся, была вся в дыму. Мы вот, что здесь вот лежали, нас было около 30 человек, мы могли все погибнуть. Кадри були зняті незадовго до смерті Гнадія Конопльова. а Зараз ми запросили до нас сюди в Київську студію людей, які безпосередньо організували містечко в Донецьку. І ми робили включення з цього містечку ще коли Конопльов був живий. Коли лише починалася акція Чорнобильців не лише в Донецьку, по всій Україні з нами спілкувалися чорнобильці зі Львова, Були на зв'язку Чорнобильці з інших міст, в тому числі Володимир Сумароков, який робив тоді пряме включення в нашу передачу член ініціативної групи інвалідів чорнобильців і Володимир Деркач, власне і. Людина, яка є комендантом цього нове наметового містечка Чорнобильців у Донецьку. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас в студію. Спасибо вам. Е, ну, ми просто хочемо, щоб люди знали правду про те, що відбувається, тому що є дуже багато різної інформації, що це все придумано, проплачено, невідомо ким зорганізовано. От ви особисто, я з вами говорив, коли ще нічого не сталося. Ви в Чорнобилі були особисто? Да, я в Чорнобилі був 164 дня, і них 111 одинадцятий в зону. А вы? Я был призван 8 мая 1986 -го года. 11 мая мы вошли в зону, и 13 июня уже доза облучения была чрезмерной. Нас потихоньку оттуда стали вывозить. То есть у кого доза облучения превышала 25 рентген. А что вы там пробыли? Я був завгаром, У мене були машини, які я обеспечував перевозки в зону і зони е, запчастями, горючим. Ну, а, а це вас з у вас туди да, да, в воєнкомат. да, да, Воєнкомати на е, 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 збори і відправили на 180 суток. Но выходили из Чернобыля только при получении максимальной дозы облучения. И у вас тоже была такая ситуация? Да, 8 мая как раз мне нужно было, я тогда работал помощником начальника участка на шахте Горького, и надо было ехать на закрытие лавы. Обычно это перед праздниками делается. Лава на празднике пишется акт. Приехал домой, лег спать, это подняли, ты, Деркач, я. Документы в руки и поехал. Мені розказували, що взагалі дуже багато людей з Донецька було в Чорнобилі, тому що там, виявляється, проводилися підземні роботи під реактором. І да, в той да, час цілі ешалони з шахтарями їхали в Донецьк для того, і ці люди теж отримували отримували значну дозу радіації, тому що вони робили тонелі знизу під реактором. Тобто було... да, да, були такі. Серед... У нас на шахті Горького це було несколько на добровольців, які по зову серце. Воїхали і діливали цю роботу. Так, да, такі люди були. Они потом, это перша партія людей, яка ну, була направлена по возвращению. Ну, как обычно, благодарность, ордена отримали. Получили. Ну, отримали получили ли вони здоров'я в будущем? Під большим вопросом. Дякую. Тепер щодо цієї акції, яка у вас там відбувається. Я спеціально запитався, чи були ви в Чорнобилі, тому що, от читаю заяву голови Союзу Чорнобиль. Що ви ж були під кабінетом міністрів? Теж ви сюди приїжджали, приходили до кабінету ну, Міністрів? Ну, Ми рядом стояли. Можна поздання Кабінету міністрів голодають саме матеріально обезпечений чорнобильці. Про це заявив э, Геннадій Андрієв в ефірі п'ятого каналу що ця акція не має сенсу тому що кабінет міністрів прийняв постанову про забезпечення пенсій, про підняття пенсійного забезпечення ну одним словом що все добре і все чудово і все прекрасно різні целий ряд протестних виступлень чорнобильців були організовані тими чорнобильцями які лет 15 назад були котрих лет 15 назад в тому числі з моїм участям лишали статусу учасника ліквідації аварії через корупціонну схему судовані відновлювалися і стали учасниками а зараз ще й голодаючими чорнобильцями додав президент організації Нужно да, ответить можно. на этот вопрос. Господин Андреев не является ликвидатором. Он работник станции. И вот все говорят, что на данный момент чернобыльское движение расколото. Наоборот, на данный момент чернобыльское движение наоборот сплачивается и как никогда сплоченное. Такие господа, как Андреев, они 20 лет старались нас не допустить вообще к какому-то движению. Это обыкновенные проплаченные сотрудники власти. Вот господин Андреев как раз и решал, о ком он говорил, он не назвал фамилии, он говорил о нашем лидере Николае Гончарове. Андреев подал запрос в Министерство обороны СССР, и написал, я не буду говорить, потому что я не помню, какая воинская часть, ну, допустим, 22-22, был ли там Гончаров? Ему ответ пришел, что не был. А Гончаров был в воинской части 22-23. Всего лишь изменил одну букву, и поэтому полтора года Николай Гончаров восстанавливал свое честное имя. Он первым был на реакторе. Он э, или в апреле, или в мае 1986 -го года. Поэтому э, все, что говорит э, Андреев, это полная ложь. Он говорит, что коррумпированные суды выносят незаконные решения. В офисе Андреева существует юридическая фирма Чернобыль-Сервис, которая сотнями и тысячами подает иски против государства Украина. Андреев за это берет 20% отката от каждого выигранного дела. Сам Андреев выиграл по суду, такое же решение он имеет. Я не буду называть сумму его пенсии, но как он называл, у нас 20, 30, 40 тысяч пенсии. У него намного, намного больше пенсия, чем у нас. На господина Андреева в течение всех этих лет заведены десятки уголовных дел. Он продавал детские путевки, санатории, разворовывал имущество Союза Чернобыль потому что государство Украина дает миллионы на поддержку нашего движения. Все это он кормился при всех существующих властях. Я думаю, что эта власть у него на данный момент, это последние дни он доживает Андреев. И он, чтобы не было у него уголовные дела, как на других открывали, он теперь пытается что угодно творить, только бы угодить кабинету министров и действующей власти. Последнее постановление 12.10, которое вышло 23-го и подписал Азаров, это еще удар по Чернобыльцам. Я Суна. бы хотел у него спросить, что делать? Он вывел формулу из заработной платы. Он работал на станции, и поэтому на станции существуют архивы, где хранятся заработная плата. Mm. Как посчитать пенсию? Се Андреев на станции. Да, просили. конечно. И у него есть заработная плата, которая была в архиве. Как посчитать пенсию солдату-срочнику, который до призыва, до ликвидации в аварии не имел стажа? И после ликвидации первый, который бросили туда, это молчат, чтобы срочники там были. Це правда. Ми пам'ятаємо всі ці жахливі Чорнобильські кадри. Да, да. І... Я в той час був в Києві, тобто я пам'ятаю, як це було. Туди, звичайно, їхало. Багато моїх колег, журналістів туди їхали операторів, і дехто з них вже помер і загинув. І після ліквідації вони стали інвалідами. У них не стало е, заробітної плати. вони не могли заробити собі ні стаж, ні заробітну плату. По цій формулі їм не можна і Ці люди будуть отримувати 800 гривень пенсії. Здесь не Зісні вдови. жен чернобыльцы, вдовы, вообще никак теперь они не будут получать. Здесь не учтены выселенные из города Припяти. Вроде бы города Припяти нет. Да, его на данный момент нет. Но там были женщины и дети, рудные, которые получили максимальные дозы облучения еще даже до ликвидаторов. Они первыми приняли этот удар. У них не было заработной платы, у них было пособие по воспитанию ребенка. Поэтому Андреев вместе с Кабмином лишил большинство, я не говорю уже о переселенцах, их вообще там не упоминают, и они никак не получат никакого пособия. Максимум, на что они могут, может быть, рассчитывать это на 800 гривен. Это преступление против человечества. Во всем мире говорят сейчас, что не надо проводить Евро-2012, потому что у нас ЗОО, ЦИД, плохое отношение к животным. А мы считаем, что сейчас настало время геноцида. Правительство борется со своим народом. Это страшно. Расскажите, что произошло в вашем местечке, когда Коноплев погиб и как это произошло? Они говорят, что это невидимые люди. А кто вообще это все делал? Ну, понимаете, страна должна знать своих героев. Поэтому, когда весь этот цирк там начался, там находилась женщина в черной шубе. Она представилась это капитаном милиции, это экспертом. И она снимала это все на видео. Поэтому неизвестные люди, они, как говорится, в городе Донецке, это можно быстро найти, кто это. Те съемки, которые были сделаны с телефонов, ну там, конечно, плохо видно. С той, с той техникой, которая снималась все это действие, там видно все. Там был начальник городского управления МВД. Но я Вы хочу его бачили тоже? Да. Но поймите правильно, пошел бы ли этот чиновник делать что-то, если бы ему не дали команду. Значит, эта команда была принята на самом это высоком уровне. Так как до этого с нами разговаривали, какой-то был это диалог, а это получилось как вот, понимаете, нашествие орды. Скочили в село, ну, я так это утрелил, но, но это так. Ограбили, изнасиловали женщин и убежали. Но это страшно было, понимаете. И то, что они говорят, что Коноплев это там, какой-то бомж был, неизвестно кто, мы вам предоставили его заявление. Так, ось в нас є фотографія да, це він. Геннадія Конопльова. Це людина, да. яка загинула під час штурму на нове містечка. Інтерв'ю, з яким ми показували щойно на декілька хвилин назад. І ось його заява, вона друкувалася в засобах масової інформації, як Конопльов Геннадій Іванович Радінковка, да? Родінська, Краснодарський да. район. Красноармійський район. инвалид. Ответственность за последствия возлагаю на президента Украины, премьер-министра Украины, спикера Верховной Рады, начальника <как söyleye plagas> главного управления пенсионного фонда в Донецкой области, начальника управления пенсионного фонда, где я состою на пенсионном учете. Шахтер-регрессник. Да, шахтер а, шахтер, а то, есть он, он не сам 정р. не был, не он не Чернобыль. Нет, нет. Человек 42-го года. Ну какой он может быть там? Это, понимаете, вот есть люди, от которых верят добрым и теплым. Вот такой вот он, ну он был, понимаете. Он, он просто там... пришел вас да. да, Он да. возглавляет э, дети войны в Родинском, э, ветераны труда. Он э, активный общественный деятель был в своем городе. И поэтому он говорит, нас собралось всего лишь в Родинском, немного э, людей. Он говорит, 46 человек. И они сказали: у нас забирают регрессы, поэтому мы должны быть с ними. Потому что они борются за все социально. Незащищенные слои. В наших требованиях к органам государственной власти, к губернатору мы нигде не говорим, дайте нам чернобыльцам. Везде написано все социально незащищенные слои населения. Это и дети войны, это и евганцы, это ветераны вооруженных сил, это матери одиночки. Сегодня вы знаете, что принят закон, что забирает даже у матери одиночек. Ну, мы считаем, что никто, кроме нас, не сможет защитить наши права. А они говорят, что вот в нас в уряде грошей нет, мы бедная страна, поэтому не можем... Бедная страна? Ну, понимаете, это можно это смеяться долго. В бедной стране, вот мы неоднократно это посещаем, это город Киев, людям по тротуарам негде ходить. Стоят джипы, и мы знаем, сколько они стоят. И 40 тысяч, и 50 тысяч, они стоят на тротуарах. То есть стоит это железное стадо, вот это Бизонов. Людям эти вот нормальные негде, понимаете? Это вот неправильно, куда вот смотрят... Это по полной, это ну это безобразие. Нам просто ну вот, не понятно. У нас в Донецке такого ну, бардака нету. Есть, но не в, не в такой степени. Это касается вот района Мариинского парка, вот где гостиница, где депутатов. Ну, а депутаты на цих джипах часто ваши ну, донецкие номеры и гроши вам тоже вашему донецкому не платят. Это Микола. Хочу вам сказать, не, не говорите ваши донецкие. В Донецке живут нормальные. Здравые на голову... Я двумя руками за это. Вы сказали у нас в Донецку, тому я кажу Здравые люди. Не, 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 не надо ассоциировать Донецк с каким-то змеиным гнездом. Да, оттуда это зло идет. Но я уже много и корреспондентам, и через интернет-издания. Вот давайте соберемся мы в Донецке. Давайте оттуда начнем разбудовывать нашу Украину. Тут живут работящие нормальные люди. Ну, случилось так, это, это, как оно есть. Ведь когда из пана хам, это понять можно, но когда наоборот, из хама пан, вот это уже страшно, понимаете? Это подтверждением этого, понимаете, это было 24 ноября, когда мы, нас пригласил народный депутат Украины в Волонец, это Михаил Яковлевич, мы, мы его позвонили, попросили, чтобы мы, он нам смог попасть на сессию Обл-совета. Приехал, уважаемый, это вот депутат, утром мы это поехали. Утром была эта коллегия, а в час дня была сессия облсполкома. полком На коллегию нас не пустили, его пропускали, нас нет. И когда эта коллегия кончилась, ну я, я тогда был уже сколько где-то... 11 день. 11 день. Это в голодовке. Николай Гончаров уже ногу тянет, но очень ему это тяжело передвигаться. И проходили эти ожеревшие бобры, иначе их ну, назвать ну, нельзя. И смотрели на нас, понимаете, как вот на, на курок, вот брошенные, даже не на, ну, прокаженные мы. Ладно бог с ним, но мы хотели донести мэров, мэров, мэрам это городов свою позицию, чтобы не ходила эта молва, что у нас там 30-25 тысяч. Мне говорят, это Деркач, там стоит у него пенсия 25 тысяч. Я говорю, Добрые люди. Я готов взять... А какая у пенсия? Значит, до этих событий октябрьская пенсия 5-200 с копейками, там я не помню. Сейчас мне принесли 2-300 с лишним. То есть, средь бела дня украли из кармана. Вот я бы хотел задать просьбу вот, бы Что бы он делал? Что бы он бы это предпринял? Если бы у него, вот он идет, ну, это по и улице. три машины с кортежа вкрали. Нет. а у него, у него бы сняли эти очки. Что бы он бы делал? Ну, кричал бы, наверное. Или хлопнул бы, принесите новые. Нам не, не нести, мне никто но вот это не принесет. Забрать могут. Поэтому, когда мы опять-таки остались и хотели попасть на сессию об этого совета, понимаете, какая, какой вопрос был первым там? Я, ну, мы так быстро ехали я не смог взять эти документы фракция партии регионов на своем собрании 24 числа рассматривала вопрос на сессии об совета и вопрос был первый разъяснить реформаторскую политику президента ну, понимаете если воровство это реформа ну тогда им надо всем дать нобелевские премии ну, у у написточника там хоть шарик бегает. Ну, тут шарика уже нет. Одни стаканчики. Это верх мастерности. Хотел вас запитати, Я знаю, что вы были в офисе омбудсмена Украинского. Вы встретились с пани Карпачевской? Мы трижды были позавчера, вчера и сегодня. Мы просили личную встречу. И мы вообще думали, что когда произошли такие трагические события в Донецке, то она могла бы приехать к нам и как-то помочь. Даже о том, чтобы в дальнейшем не происходило это. Ведь человек умер не от голода, чтобы нас обвинили. Ну а сейчас нас обвиняют, что это мы виноваты, что привело. Нет, это только демонтаж палатки привел к трагическим а случаям. А что с ним стало, когда демонтировали эту палатку? Он, он, он Там вот такое вот было. Понимаете? Он в крайнем, в самом конце в крайнем, палатки. В в левом он был, да. Да, в левом. Первое, что зашли два милиционера посмотрели обстановку, заглушили электростанцию, выключили свет, грело две буржуйки, то есть свет от них был, заскочили молодцы без опознавательных знаков в каких-то робах, залили буржуйки водой, сорвали трубы, палатка наполнилась Чем дымом вы? и чадом. Люди были в панике. В это время вырвали колья из палаток, и если вы знаете 20-местную палатку армейскую, завалили на людей, на лежащих 30 человек волоком стянули по живым людям в подготовленную машину. Не складывая палатку, загрузили в КАМАЗ. И через 8-12 минут и милиция, которая охраняла все эти действия, прыгнула в пазик в автобус, и КАМАЗ с палаткой уехал. Люди остались лежать на матрасах. Когда вынесли его, он уже не дышал. Тобто, чому це сталося? Сказати, це могло бути і задушення цим газом. Що може бути? І буде, ми да. питалися, щоб провели незалежну експертизу. Він сьогодні погиб На наступний день органи державної власті виділили автобуси, виділили вже могилу, викопали, заказали столові напомінки і швидко, бистренько. Експертизу його... ніяку не робили? робив. Експертизу. Да. Я от якраз займався похоронами. Мы взяли на себя такую часть, как, ну, гроб, там все остальное, то, что, нужно для того, чтобы провести человеку последний путь. Вот. Значит, причина смерти запаление эталогенев. и там, по-моему, через запятую что-то было написано связано с ишемической болезнью сердца. Да, у него это было, но запаление эталогенев, Это получается, что власти начинают подводить голодающих под то, нельзя зимой голодать. Ребята, вот, это пример, это с Коноплевым, давайте вот разойдемся, приходите, митингуйте, ради Бога. И в Волынец Михаил Яковлевич при мне звонил неоднократно сыну Александра, Александру, это сыну Коноплева, и настойчиво ему предлагал, не, не спеши забирать тело, мы готовы произвести независимую экспертизу ну там был помощник это губернатора фомин там еще был один это, это работник обла администрации какой-то ну наверное с органом какой-то был ну, их ну, их видно они этого сашу как-то так вот отвели в сторонку о чем-то с ним это вот говорили. Поэтому рішення було одно: не післязавтра, не это потом, а прямо завтра. Ну, це їх виборка. Це сім'я. Це сім'я. Нас дивиться, в принципі, вся Україна зараз. І я хотів запитати, чим люди можуть вам допомогти. Но ми будемо, як журналісти, звичайно, в силу своїх можливостей показувати все, що відбувається, завжди давати вам слово, коли є така необхідність. Чим вам допомогти можна? Ну, взагалі, ми приїхали в Київ для того, щоб призвати Київлян. Мы считаем, что без Киева мы в Донецке эту мафию победить не можем. Днепропетровск, Луганск, Львов встали, поддержали, участвуют в акции. Здесь даже на данный момент объявили голодовку в Киеве луганчане. Неужели киевляне не видят? Это были Майдан, собирали людей, поддерживали. Нам непонятно, почему 4 миллиона киевлян не могут организовать какую-то акцию. Поэтому мы считаем, что для нас на данный момент у нас все наладилось, все отлажено, только проблема вот с Николаем Гончаровым, которого второй да, раз сложат уже под капельницу. Поддержки. Поддержки всей страны и особенно киевлян. Поэтому я прошу, киевлян, поддержите нас. Это Николай. Я хочу отметить, знаете, какой такой ну, момент. Вот сейчас... Мы, вы, наверное, где-то учились в то время. У меня высшее образование. Получается, сейчас такая ситуация, как в 2017 году. Те не могут уже управлять страной, а народ устал от этого ну, бардака. Поэтому надо людям проснуться, раскрыть глаза, посмотреть, что делается вокруг. Посмотреть, убран ли двор. Что делается в школах, что делается в органах этой исполнительной власти. Я, я хочу ответственно заявить, что вот его не впускают в районное управление пенсионного фонда. Не, не пускают. Мы что, прокаженные? Нас не впускают в здание областного управления пенсионного фонда. Остальных пропускают, нас нет. Когда вот народ поймет, что эта власть, она ненавечна, ну нельзя так жить. Они живут не по законам и не по понятиям. Нельзя так делать. Нельзя обдирать средь бела дня. Ведь у людей украли от 3 тысяч и до шести тысяч. И это правда. Мой не товарищ... Дело в, да, будущем. в будущем. То есть вот это, этот Майдан, который у нас в Донецке, дай Бог, чтобы Он сделал свое доброе дело. Он показывает всему люду на Украине, что с этой властью бороться можно. Они крутые, шустрые тогда, когда их много. Как когда они сидят в своих теплых с подогревом задницы, Лексусах, Фордах, это БМВ. Но когда они оказываются с глазу на глаз, с народом, это поверьте мне, я это видел из 14 на 15 ноября, когда прокурор наш, он потел просто. Мы отошли назад и дали возможность людям общаться с губернатором, с прокурором области, с главным милиционером области, там еще какие-то были видно ребята из спецслужб. Они потели, они не знали, что людям сказать. Поэтому не страшен волк, как его, как говорится, домалюют. Домолю. Только мы вот своими вот это руками можем что-то сделать в этой стране. Я вот всегда встречаюсь с чиновниками, с чернобыльцами здесь, говорю. У тебя есть э, дачный участок? Есть. Скажи, пожалуйста, кто на этом дачном участке твоем работает? Я. Вот говорю, правильно. Только ты, что сделаешь на этом участке, то ты увидишь результат своего труда. Так жить в этой стране нельзя. Это неправильно, это нечестно и нечисто. Дякую вам. Дякую вам за то, что вы пришли. Бажаю вам триматися, будем поддерживать вас, брижить себя. Большое вам спасибо. Вам спасибо, что вы нас услышали и озвучили нашу эту боль, понимаете. Страшно то, что идет много вранья. Вечерний Донецк, наша городская газета, я не помню, это была первая неделя, это голодовки, пишет, на первой полосе внизу, Облгосадминистрация, это представляете, выделила 40 тысяч 20 голодающим инвалидам чернобыльцев. Ну, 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 ну как это вот быть может? Ведь э, не мы просили у них помощи, а при встрече на одной из встреч это, с губернатором он сам предложил десяти тяжелым людям, ну там онкология, что ну, уже может им это помощь и не надо, да. Вот. Он предложил 10 человек от депутатского корпуса спасибо. Вот. Председатель э, областного, областного совета тоже сам пришел к нам это, в городок, но не выпустил нас на сессию оба совета. Он тоже предложил. 60 с лишним, это 63, кажется, это давалось? 64. Да, 64. А как будет помощь ну, вот, оказана? Но, понимаете, это точечная помощь. Не трожьте нас, не трожьте наши. Нас, это. Детей войны, это святые люди. Они голодали, они с голода пухли. Это афганцев, это тех, ну, это пацанов, которых послали выполнять интернациональный долг в страну, которая называется просто Афганистан. Что они там делали? Они просто выполняли свой долг. Мы уже взрослые. Ребята, которым было по 30, там, меньше-больше лет, мы защищали свои семьи. Извините, я вот это волнуюсь. Своих женщин, своих, это детей. Они а эту вот позорную и, и, и непонятную людям на сегодняшний день власть. Дякую. Вам спасибо. Вам большое спасибо. После рекламы у нас будет интервью с Лениным Кравчуком, присвященное 1 грудня, 20 лет назад был референдум про независимость Украины. Смотрите нас.